Have you ever been disrespected? Forced to follow orders? Would you rather defy your masters and live by the creed of pirates? Are you ready to fight for the freedom to act as you wish? Calling all men of fortune, willing to pledge allegiance to no one. Calling all who are ready to defy. Assassin's Creed 4, Black Flag.
have a clear shot. You get back here. Damn it! Thank you.
Thank you.
I only trade with ship's captains. I only trade with ship's captains. Hold, man! I'll have at ya! Thank you.
I only trade with ship captains. I'll not be warning you again. New boy, can he stop here? That's my last. Is that really necessary? I need a drink.
Thank you.
end up in Tahuki? That can't be legal. Убийца! Пират!
Get away! Quick! Over there! Get to his side! Ooh. Clear shot! You can't outrun Quick! Thank you.
of every description. Strike to gain time.
Stop! You! Stop! Клянусь богом, вот славная встреча! Выпей с нами! Привет! О, Кенуэй! А это кто? Адевале, квартирмейстер Галки. Галка? Ты что, назвал свой брик в честь дурацкой птицы? Аде, это лучшие люди здешней конфедерации. Эд Тэч, Бен Хорниголд, Джеймс Кид. А ему можно доверять оружие? Тихо, Бен. Аде спас мне жизнь. Мы ищем людей, нам не достает команды. Ну, тут хватает ловких молодцов. Но осторожней. Недели две назад сюда пришел королевский флот. Расхаживают здесь, будто хозяева. Ясно. Посмотрим, что выйдет. Счастливо! Спасибо. Кенуэй, да? Я с тобой.
Dog, dog. Oh, you die. Wanted here. After the bastard!
Ну что, теперь отправишься на промысел? А слыхали про обсерваторию? Ну да, старая легенда. Как Эльдорадо или источник молодости. Конкретнее? Не то храм, не то гробница. И там лежит сокровище. Точно, смотри. Брехня. Хочешь гоняться за сказками вместо золота? Это дороже золота, Тэтч. Дороже добычи с любого испанского галеона. Грабить королей, чтобы нищие стали богаче, это да. Это не богатство, это сказки. What can I tell? I was made sensible of a certain golden opportunity. Way I see it, if you were to make your way. Утро доброе. А неплохую игрушку ты раздобыл. Какой-то ты зеленый, Хорниголд. От зависти? Потому как у меня больше? Да, небось, опять эта дрянь с Ямайки. Предпочитаю испанский. Итак, ты обзавелся роскошным бригом. Ладно. Я научу тебя управлять им. И заодно тому, как брать приз в бою. Тэтч, жди в старом рыбачьем поселке. Ага. Где твой рулевой, Конвей? Люблю сам вести свои корабли, Бен. Так надежней. Добавим ходу, ну же. Не учи меня, Бен. Сколько призов мы взяли вместе, когда были приватирами? Одно дело участвовать в нападении, другое возглавлять.
Итак, ищем купцов, мальчики! Их суда набиты грузом! Возьми трубу и найди нам шхуну, Кенуэй! Вот достойный приз! Отлично! Теперь сближайся! Когда ты уже взял приз, демонстрируй власть и требуй от пленников огромного уважения! Это подчиняет тех, кто слаб воле. Запомни, твоих жертв всегда должна страшить мысль о том, что ты в любую минуту можешь переменить свое решение. И преспокойно вспороть им брюхо. Тут частые вражеские патрули, капитан. Вести свои корабли, Бен. Так надежней. Добавим коду, ну же. Не учи меня, Бен. Сколько призов мы взяли вместе, когда были приватирами? Вот достойный приз. Отлично. Теперь сближайся. Когда ты уже взял приз, демонстрируй власть и требуй от пленников огромного уважения. Это подчиняет тех, кто слаб воле. Запомни, твоих жертв всегда должна страшить мысль о том, что ты в любую минуту можешь переменить свое решение. И преспокойно вспороть им брюхо. Надо бить! Блин! Пушка готова! Подходящая дистанция! Блин! Кэп, удачная позиция! Блин! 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 Хороший залп нам поможет! Залп! Блин! Спустить все, кроме рота! Рифы на фокер! Марселя убрать! Еще парусов! Марселя, Брамселя отдать! Блин! Двое готовься! Блин! Вон слабое место! Сау! Блин! Стреляйте прямо туда! Блин! Готовься! Блин!
Вон слабое место! Сам! Бли! Кэп, стреляйте вон туда! Вам убавить паруса от бури! Рифы на фоке! Все паруса! Давай, красотка, расправь крылья! Рифить все морзеля! Убавить паруса! Убрать граты! Зарифить брамсели! Гэп за бортом! Looks like fun, if you're into that kind of thing. Ooh.
Теперь ты им не нужен. Стреляй сколько угодно, если будешь осторожен. Только не затопи корабль. Вылавливать груз из моря не весело. Но и это возможно. Риди, Марселяй, Брамселя! На реи! Спустить паруса! Она разбушевалась! Марселя! Брамселя! Убавить лиселя! Убрать! Убрать! Скорее! Поймать ветер! Все наверх, отдать гроты! Все паруса! Идем ближе! Хороший залп нам поможет! Пушки готовы! К бою готов, сэр! Спустить бомбу, Брамселя и Марселя! Глотни! Отдать скорости! Еще парусов! Меньше ход! Борьба! Тут человек! Думаю, он еще дышит! Все, кроме гротов! Спустить!
Брамселе! Живей, живей! Все паруса! Нас носит бег! Нагитовы! Капитан на мостике! Роты отдать! Вперед! Идем в шторм, капитан! Нагитовы! Капитан! К роте по ветру! Шторм, сэр! Плохо дело! Слева! Выживший!
щитом Брамселя и Марселя! Паруса убрать! Крепче вяжи! Свободу гротам! Подобрать паруса! Надать скорости! Отдать гроты, парни! Паруса! Ловим ветер! Сколько есть! Убавить лиселя! Рифы на гротах! Поднять брамсели! Трави! Трави! Убрать все паруса! Живо! За бортом! В сторону пошло! К бою! Поймать ветер! Ноги, Кашко! К ветру! Сэр! Стреляют!
Осторожней, капитан! Блин! Рифить все Марселя! Рифы на фоке! Марселя убрать! Блин! Они открылись! Дайте мои водички! Паруса отдать! Круче к ветру! Отдать Марселя и бомб Рамселя! Рифи Марселя и Рамселя! Нос! Поднять всех, кроме нижних! Блин! Уязвимое место, сэр! Блин! Что, хороша водичка? Лиселя отдать! Вперед! Лиселя! Еще! Спустить бомб Рамселя и Марселя! Держи! Крюки готовы! На абордаж! Сражайте, солдаты! Тенго он бандия, сеньор. Я капитан Хорниголд, а это моя команда. Мы моряки, как и вы, но цели наши весьма разнятся. Ибо мы жаждем лишить вас благ земных. Однако же мы пощадим жизнь всякого на этом судне, кто покорится нам. Все ясно? Ну, мы маты, сеньор. Тенго фамилия. Се лу суплико. Кто здесь знает английский? Инглес! Мало. Скажи, друзья, мы забираем ваш груз, но никого не тронем, если все будут спокойны, как паруса в штиль. Ясно? Повторить прошу. Да чтоб вам лопнуть. Заприте их в трюме и забирайте все, что не прибито. Твою галку. Что мне год? Я ищу приз, которого хватит на всю жизнь. Я буду королем весны. Вспомни, мы сбежали в Насау, чтобы забыть про королей. Что ж. Благородным и состоятельным джентльменом. Хватит уже про свою красотку. Наш дом Насау, не Англия. Ты не мечтал о большом куше? О корабле?
земле, где столько золота и серебра, что тебе на всю жизнь хватит. Мечтал. Но что с того? Неплохо бы найти десяток ничейных сундуков с золотом. Но это, как честный король, редкость. Мы столкнемся, сэр! Залп! К бою готов, сэр! Меньше гор! Блин! Дроп к ветру! Брамсы ли убрать? Разобьете корабль! Залп! Блин! Уходящая дистанция! Марселя! Брамселя! Бомб Брамселя! Лиселя! Они слишком близко, Кэп! Они сняли флаги! Теперь тут тяни, трубы! Живей! Тисни назад! Захватили груз. Пригодится, чтобы... Оглохли там! Держите штурвал, сэр! Спустить все, кроме гротов! Попали! Блин! Блин! К бою готов! Успокойся с миром! Блин! Наши залп нам поможет! Блин! Щепки! Кроки по ветру! Убейте! Искормите рыба! Крови, нагитовы! Выбирай! Капитан на вахте! Надать скорости! За добычей быстрой и кровавой! Тащи их сюда! Thank you.
Теперь нам хватит материалов, чтобы улучшить корабль, сэр. Утесы! Сворачиваем! Все, давай! Паруса спускать! Убрать гроты! Дарлой нарко. Неплохой был день. Если так пойдет, Насау станет первым городом, где люди будут жить вольно, как велел Господь. Нужна лишь пара капель крови и пота, да клочок ткани. Мы не ходим ни по чьими цветами, не забывай. Этот черный флаг — лишь знак твоей приверженности свободе человека. Теперь он твой. Не опозорь. Клянусь. Верни-ка мне мой список. Нашей республике, кроме золота, еще понадобятся пушки. Нужно атаковать флот. Если это будут люди Филиппа, наш король не будет оскорблен. Ты, должно быть, заметил, что торговых судов в этих водах раза в три больше, чем военных кораблей. Да, легкая, но скромная добыча. Именно. А для того, чтобы выманить военных, придется немного пошалить. Ловить крупную рыбу на мелкую. Точно. Так что грабь сколько вздумается, капитан Кенуэй. Поймаем ветер! Паруса к ветру! На реи! Спустить паруса! Вижу корабль! Военный брик на горизонте. Зоркий глаз, друг. Ты готов, Кенуэй? Этот корабль без боя не сдастся. Кто за то, чтобы взять брик? Крикните «да!» Это я и ждал услышать. Готовимся к бою. Все к пушкам. Осторожнее с ними, парни. Могут протаранить или обстрелять с борта. Попробуем на них бочонки с борта. Да, это мысль. Это испанцы! Блин! Удачная позиция! Залп! Все, вы спятили! Залп! Роты отдать, вперед! Пли! Спустить бромзеля и бомбромзеля! Пли! Они уязвимы здесь, надо бить! Пли! Пли! Подходящая дистанция! Пли! Меняем курс! Там скалы! Залп! Пробит, нужно но мы дед! Прави, Нагитовы!
Отдать гроты! Пли! Осторожней, капитан! Эй, это моя нога, идиот! Отправим их в ад! Залп! Мимо цели! Сосредоточьтесь, капитан! Жду приказаний! Держитесь ближе, не протарайте! Пли! Да! Пли! Попали, сэр! А ну, хватит отлынивать! Мэри, чулись! Пли! Ха! Пли! Осторожнее, Эдвард! Цепные ядра могут их замедлить! Готовы, сэр! Пли! На ходу не справимся! Нужно время и гавань! Пли! Кэп, удачная позиция! Залп! Залп! Что, хороша водичка? Риди, Марселя и Брамселя! Шевелись! Убрать гроты! Капитан у руля! Отдать гроты! По... Только скажите, кэп! Пли! Меньше ход! Паруса спускать! Убрать гроты! Пли! Хороший залп нам поможет! Идет как все паруса отдать! Убавить паруса от бури! Паруса отдать! Слева по борту! Там водичка! Рифить все марселя! Ослабьте старушку, ребята! Еще парусов! Висели поднять! Ловим шквал! Спустить бомбу марселя и марселя! Убрать свободу гротам! Бой готов! Пли! Впереди враг, сэр! Стоп! Это бриф! Испанцы! Пли! Стреляйте прямо туда! Пли! Пли! Ударьте туда! Это их добьет! Пли! Пли! Вот слабое место! Стоп! Обрасовки трей к ветру! Если пойдут на таран, нам... Там нанесли удар! Спустить все, кроме гротов! Поймать ветер! Пли! Пли! За удары нам кранты! Пли! Бой готов! Залп! Пли! Ну, по... Все паруса! Пли! Замедлит. К бою готов, сэр! Сау! Кэп, стреляйте вон туда! Пли! Еще залп, и мы пойдем ко дну! Пли! Мы мигом, сэр! Пли! Ударьте туда, это их добьет! Пли! Пли! И в щепки! Рифить все марселя! Спустить паруса, ловим ветер! Стервак! Ловим ветер!
Убавить леселя! Нос! Поднять всех, кроме нижних! Спустить паруса! Марсели, кроты убрать! Поймать ветер! Все наверх! Поднять паруса! Охотники! Parece un poco peligroso. Чудно. Приятель, тебя забудут напрочь. Дневная вахта без происшествий, сэр. Thank you.
Браво, Кенвей! Ты создан для нашего дела. Что по сердцу, то не в тягость. Здор. Но это не навсегда. Я только хочу накопить золото на землю и на титул. Боже, да сам себя послушай. Все грезишь о своей красотке в Англии, а тут любую выбирай. Прибежит, только помани. Достойные цели, господа. А ведь я вроде как среди отпетых негодяев. Отличная сделка. А что команда? Команда ликует. Поговаривают о встрече с мастером Кидом, чтобы ограбить плантацию. Плантацию? Как смело. И выгодно, если получится. Да. Это идея. Вперед! Все наверх! Отдать паруса! Наполни каждый дюйм! Отдать марсели и бомб-рамсели! Вроде оторвали... Спустить бомб-рамселя и марселя! Подобрать! Отдать гроты! Марс... Сам! Блин! Они уязвимы здесь! Блин! Надо бить! Ждем! Блин! Бою готов, сэр! Убавить паруса от пули! Убрать, я сказал! Фокус! Блин! Подходящая дистанция! Сам! К бою готовы! Блин! Да. Хороший залп нам поможет! Блин! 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 Залп! Они уязвимы здесь! Надо бить! Блин! Дистанция. Блин! Только скажи, спустить промзеля! Пойдет на таран, спускаем снаряды! Блин! Пускай!
Слышишь, вот они! Свободу гротам! На ванты, живо! Паруса отдать! Бомбрамсели, круче к ветру! Убавить лиселя! Грот мачта, топ-фан! Плиз! Ударьте туда, это их забьет! Плиз! Он идет ко дну! Готовы, сэр! Глотни водички! Эти воды охраняют, сэр. Идем. Закрепить все морзеля! Еще парусов! Скажи, Мелани, может быть, что-то проверить надо? Это каждый день, по 5-6 часов. Все. Не вешайте на меня чужое разгильдяйство! Снова включи. Вечно у него один ответ. Ну точно. Уже я слишком долго пробыл в анимусе, голова теперь тяжелая. Так и до кровотечения.